Вітаю тебе з перемогою. Так, Приємно бачити, що спортсмен такого рівня серйозного повернувся в ММА Ти Будеш у нас виступати в цьому спорті, так? Так, да, сподіваюся, що вийде все так. Все так, як я задумав. Посмотрим. Повольні в борбі немножко не виходить, тому що є там свої нюанси. Я буду про них розказувати. Ну зараз перехожу в другий клуб, буду вже по пранатам. воина Востока выступать. А сколько? А сколько? И думаю, сейчас как раз первый бой прошел вроде в нормальной форме. Сейчас как раз начнутся соревнования, будем уже дальше готовиться, дальше выступать. А соперника своего раньше видел, как-то не, к нему готовился. То не, ну, не есть не замечало, чистом... Потому что я недавно только со сбором проехал по модульной борьбе. На вольной борьбе ты остаешься, готовишься, как бы ждешь своего ну, момента, принципе, да? В принципе да. Еще олимпийские игры не начинались, еще есть время. Ну, как бы, хочется снимать еще пару. Понятно. То есть э, я так понимаю, что после этого боя ты как бы э, тебе дадут попробовать себя уже в гран-при Восточной Европы, да? да? Насчет э, возможных будущих соперников никаких у тебя Ничего нет. пока не знаю. Еще никто ничего не говорил пока, но предложили, будем выступать. Много. Ну вот за, за, то короткое время, которое ты провел сегодня в ринге, вот чем тебя соперник смог чем-то удивить? Честно сказать, нет. Ничего. Да, я, надеялся на да, лучше, будет тяжелее. Ага. потому Поэтому, что я много не выступал, но потяжелее. Оказалось, ничего. Ясно. Ну, еще раз победа. Спасибо. Спасибо большое.